Два вопроса. Первый – это об основных итогах деятельности отделения Русского географического общества по республике за 2020 год, планы работы на 2021 год. Информацию предоставит нам председатель отделения Александр Васильевич Горохов. И второй вопрос – это о ходе реализации проекта экспедиции на остров Беннета. Это архипелаг Делонга. Одно из таких важнейших было наших мероприятий 2020 года. Надеюсь, что в 2021 году она продолжится. И информацию нам предоставит наш активный член Совета, председатель отделения Россоюз Спаса по республике Николай Александрович Находкин. Ну и в конце уже вручим благодарственные письма, награды и членские билеты Русского географического общества. В 2020 году, несмотря на пандемию, под эгидой Русского географического общества в республике у нас ежегодно организуются научные экспедиции, участниками которых являются как именитые ученые, так и студенты, учащиеся сельских, городских школ. Наиболее значимые в 2020 году стали вот как раз экспедиция на остров Беннета, глобальный челлендж «Покорители холода», школьные экспедиции, которые организованы активными членами нашего Русского географического общества в Булунском, Нерюнгринском, Хангаласском, Алекминском, Ленском, Аймяконском районах. Отрадно отметить, что значительный вклад в наше мероприятие вносит и молодежный клуб РГО. Работающая молодежь, студенты, школьники старших классов объединяют свои усилия, проводят яркие разнообразные мероприятия, вовлекая в нашу сферу все более широкие круги населения. Это такие масштабные мероприятия, как Большой географический фестиваль. Он проводится исключительно силами молодежного клуба РГО. Наше отделение также традиционно участвует в ставшем уже международной образовательной акции РГО. Это Большой географический диктант, Большой географический фестиваль. Развивается сеть местных отделений, и наши ряды ежегодно прорастают инициативными людьми, энтузиастами краеведения, географии из разных уголков республики и даже других регионов нашей страны. Выпускаются фильмы, издаются книги, телепередачи, реализуются другие интересные проекты, в том числе ориентированные на нашу молодежь, на наших детей. Уверен, что такая работа у нас будет продолжаться и в 2021 году. Ну и сейчас позвольте это слово предоставить Александру Васильевичу Горохову, руководителю Русского географического общества в республике Саха-Якутия отделения, о планах 2021 года и об итогах 2020. Пожалуйста. Глубоко уважаемый Алексей Сергеевич, уважаемые члены попечительского совета, приглашенные. Разрешите представить вашему вниманию краткую информацию о нашей работе в 2020 году и планах на 2021 год. Информация об организационной структуре отделения в составе регионального совета, комиссиях, действующих по разным направлениям. У нас есть вот в бюллетене, который мы выпустили в 2019 году, и аналогичный бюллетень у нас готовится по итогам 2020 года. Под эгидой Русской географической общества республики ежегодно организуются научные экспедиции, экологические мероприятия, турпоходы, конференции и другие массовые мероприятия. Конечно же, Алексей Сергеевич уже сказал, что 2020 год он был у нас особенный в связи с тем, что была пандемия, и некоторые, конечно же, проекты мы старались проводить в формате онлайн, но некоторые пришлось, конечно же, перенести на более поздний срок. С 3 по 12 октября 2020 года у нас также было очень важное событие. Это прошло общее собрание членов РГО по республике Саха-Якутия. Это была подготовка к съезду Русского географического общества, который был проведен также в заочной форме. Первая часть, заочная часть, и мы в ней приняли активное участие. Этот заочный съезд проходил с 1 по 4 декабря. И отрадно отметить, что члены нашего общества вошли в руководящие составы, скажем так, органы РГО российского. Это Соловьев Дмитрий Иванович стал членом ревизионной комиссии Всероссийского общества. Железняк Михаил Николаевич стал членом ученого совета РГО. Также я хочу остановиться на более ярких наших проектах 2020 года, которые мы, несмотря на пандемию, провели. Конечно же, это первое, которое вызвало очень большой общественный резонанс, это
экспедиция на остров Беннетта. Я лишь напомню, что согласно Арктической декларации США, все неосвоенные земли в Арктике являются ничейными. И острова Делонга были открыты американской экспедицией Делонга в 1881 году. И есть некоторые даже сенаторы, которые говорят, что этот острова будут принадлежать им. Поэтому здесь очень важно нам заявиться и сказать, что это в интересах нашей Родины, нашей Российской Федерации. И мы здесь будем работать и установим там, проведем экспедицию, установим там по базу, по метеостанции, что у нас там возможно сделать, мы постараемся сделать. Экспедиция «Знамя Победы», в которой отделение выступило с организатором наряду с общественной организацией ветеранов, пенсионеров органов внутренних дел Республики Саха-Якутия, Федерации спорта и туризма Республики, МВД Республики и Управления Росгвардии по Республике Саха-Якутия. Данная экспедиция стартовала 7 июля 2020 года, и краеведческо-патриотический поход был организован в честь 75-летия Великой Победы в целях поддержания, воспитания патриотического духа, популяризации спорта и активных видов отдыха и экстремального туризма. Помимо подготовленных спортсменов, туристов, команду составили ветераны органов внутренних дел, действующие сотрудники Росгвардии и МВД. И до подножия горы экспедиция преодолела почти 1700 километров на машинах, вездеходах, катамаранах и пешком. Подготовка к восхождению велась в течение года под руководством Георгия Сепандина, самого опытного участника экспедиции, и он лично занимался подготовкой новых участников и также составлял весь маршрут. Он является нашим членом и является активным популяризатором альпинизма и туризма нашей республики. Пройденный маршрут имеет высшую 5-ю категорию сложности. По итогам экспедиции будет создана маршрутная книга, чтобы другие желающие могли также повторить этот путь и дойти до пика Победы, что, конечно, является очень важным для того, чтобы и менее подготовленные наши туристы, спортсмены могли любоваться красотой этого большого пика. Молодежная экспедиция на плоту «Дыхание Ленской истории» была освещена в интернете и получила многие заинтересованные отзывы. Это новый для нашей республики формат экспедиций. Отряд из 5 участников сплавился от Алекинска до Булгунихтаха на собственноручном построенном плоту, пройдя 500 километров за 2 недели. Целью экспедиции стало стремление пройти путем государственных ямщиков и испытать на себе в естественных условиях в качестве исторической реконструкции. Фильм, премьера которого состоялась в 2020 году, «Герои забытой войны», создан в рамках грантового проекта Русского географического общества «Полевая школа Ленские столбы». Фильм создан на основе воспоминаний и фотографий личных архивов потомков участников Первой мировой войны из Хангалавского улуса и рассказывает об участии ямщиков и крестьян Приленского почтового тракта в Первой мировой войне. В онлайн-формате прошла научно-практическая конференция географии и краеведения Якутии и сопредельных территориях Сибири и Дальнего Востока, посвященная 85-летию со дня рождения кандидата географических наук, заведующего кафедрой Якутского государственного университета и председателя Якутского отделения географического общества СССР в период 1972 по 1988 год, краеведа и публициста Семена Егоровича Мастахова. В конференции приняли участие ученые, педагоги, аспиранты и соискатели, магистранты, студенты и все заинтересованные лица, кто занимается научным исследованием в области географии и краеведения. Сборник материалов конференции включен в научную базу РНИЦ. Я уже еще раз повторюсь, что в соответствии с санитарными нормами, конечно же, наши очень многие мероприятия были проведены в онлайн-формате. Так, продолжился республиканский и творческий конкурс «Священные деревья Якутии», цель которого выявить самые старые деревья, выделяющиеся исключительными размерными формами, деревья, история которых связана с историей той местности, на которой они произрастают. И мы этот конкурс будем продолжать и в 2021 году. Участниками уже ставшего традиционным республиканским конкурсом наблюдения за природой 2020
стали 120 учащиеся из 15 районов, которые ежегодно в течение года заполняли специальный дневник наблюдений за природой в соответствии с положениями конкурса. Итоги конкурса также будут подведены вот в эти дни. Активную работу среди школьников, студентов и работающей молодежи ведет молодежный клуб нашего отделения. Среди самых ярких мероприятий нашей молодежи можно назвать проведение конкурса викторины среди школьников, приуроченных к знаменательным датам. Это 200-летие открытия Антарктиды, Дню почтовой открытки, Дню эколога, ну и другие. Также проводится декады молодежного клуба. Это цикл мероприятий, включая в себя различные просветительские, научно-образовательные и культурно-досуговые мероприятия. И, конечно же, самым большим и крупным мероприятием является большой географический фестиваль, который прошел в начале марта 2020 года. Программа фестиваля включала в себя олимпиаду для школьников, студентов, научно-исследовательские конференции, разнообразные конкурсы. Хотел проинформировать вас по присвоению имен географическим объектам, которая была начата еще в 2019 году и также было как один из порученческих пунктов протокола попечительского совета 2020 года. Нами создана была рабочая группа под руководством Макарова Николая Афанасьевича, руководителя департамента по охране объектов культурного наследия и нашего члена. Мы проводили работу, в том числе по присвоению имен столетий в честь столетия ЯССР, верхов реки Хонгор, неподалеку от горы Берилла. Также были рассмотрены еще 8 нашей группой было рассмотрено 8 географических объектов, ледников и других предлагаемых ими наречений в соответствии с законодательством. Но здесь, что мы обнаружили, оказалось, что по нормативным актам нельзя, то есть невозможно дать имя какому-то географическому объекту в честь какой-то даты или какого-то знаменательного события. Здесь, конечно, поэтому мы хотим предложить Сергею Васильевичу, возможно, выйти с предложением все-таки расширить этот список и дать возможность таким знаменательным событиям дать какие-то географические объекты. Мы хотели, конечно же, в первую очередь это было именно чтение в честь столетия ЯССР, конечно, которое является для нас очень важным событием. Также я хочу, конечно, предложить то, что этот пункт вошел в сегодняшнюю проект нашего попечительского совета. В начале 2020 года был запущен проект «Некоторые любят похолоднее» или глобальный челлендж «Покорители холода». Новый формат, объединяющий экстремальный туризм, популяризация научных исследований, грамотно построенный пиар, что привлечет очень большое внимание к проблемам климатологическим, проблемам нашим холодовым температурам и нашим полюсом холода. С 28 ноября по 2 декабря мы в Мирном проводили совещание, семинар, в котором были рассмотрены вопросы создания геопарков на территории Мирнинского района. Я хочу отметить, что данный проект создания геопарков в нашей республике, он будет являться одним из опорных наших проектов по комплексному развитию территорий, на которых ведется различные мероприятия, в том числе по производственные мероприятия по горным работам. Здесь хотел отметить, что данная работа не только проводится в Мирном Улусе, но и есть работы по созданию геопарка Кембрий в Хангаласском районе. И, соответственно, эти проекты для нас будут приоритетными на 2021 год. Наше отделение уже традиционно ежегодно реализует издательские проекты. И здесь необходимо отметить, что в конце 2020 года под эгидой отделения издана коллективная монография, собравшая в себя наиболее значимые научные исследования экогиров России, компактно проживающих в Якутии. Монография подготовлена под руководством члена Совета нашего отделения, заведующего сектором арктических исследований Института гуманитарных исследований, доктора исторических наук Баяковой Садане Ильиничны, которая находится в этом зале. У нас также запланировано немало интересных проектов.
Среди них экспедиция на Новосибирские острова, ставшая одним из самых наших крупных и интересных проектов за последние годы. И, конечно, то, что у нас в 2021 году не состоявшиеся студенческие и школьные экспедиции, мы обязательно проведем, когда у нас позволит санитарная и эпидемиологическая ситуация в этом году. Позвольте остановиться на планах нашего отделения в 2021 году. И, конечно же, очень много запланировано. Я всех их здесь не смогу осветить, но тем не менее освещу наиболее из них важные. Завершение второго этапа экспедиции на остров Бенетта. Мы все-таки в этом году планируем достичь острова Бенетта. И здесь большая просьба, Сергей Васильевич, нас поддержать, чтобы наше отделение и наш грантополучатель смог этот проект осуществить и довести до логического конца. Экспедиция на Новосибирские острова по продолжающему проекту Новосибирские острова. И здесь планируется в мае уже раскопки туши золотого мамонта на острове Котельный. И здесь привлечены также компания Discovery Channel со съемкой научно-популярного фильма о 60-х носорогах. С мая по август будут продолжены исследования на острове Котельный в районе гряды Шмидта, где был обнаружен скелет мамонта убитого и утилизированного древними людьми. Также здесь предполагается, что была палеонтологическая стоянка. Заброска поисковой группы планируется в мае и работа до августа, то есть очень продолжительное время. Здесь, конечно же, нам не представляется это возможно сделать без поддержки Министерства обороны. И здесь я очень надеюсь, что начата большая работа Русского географического общества с Министерством обороны, созданы совместные экспедиционные центры. И надеюсь, что наше отделение не останется в стороне от этой работы, и будем мы также в ней принимать активное участие. Также планируем продолжить работу в поддержку проекта «Глобальный челлендж покорителей холода». И этот проект в 2020 году в этом году, не смог состояться из-за того, что у нас пандемия. И также мы ставим вопрос, чтобы этот вопрос каким-то образом решить, и этот проект перенести на 2022 год или конец 2021 года. Мирнинское местное отделение совместно с автоклубом «Медведь» запланировало экспедицию «Правда и мифы Западной Якутии» в рамках социального проекта «Забытые уголки Якутии». И экспедиция пройдет в формате автопробега по маршрутам космического аппарата «Космос-1887», изба Савинова и Ойдулахские котлы. Очень большие планы, как всегда, у нас имеет наше Булунское отделение, которое традиционно занимает очень активную позицию. И вот на слайде вы видите, какие у них проекты. Я хочу отметить, что действительно эти энтузиасты, это отделение для нас является примером работы, прежде всего, со школьниками и такого активного участия в жизни района и в целом по всем мероприятиям, проходящим в рамках РГО в нашей республике. Также в планах реализация масштабных проектов — это Большой географический фестиваль, Всероссийский географический диктант, продолжение республиканского проекта «Священные деревья Якутии» и также наших традиционных уже ставших конкурс среди школьников по наблюдению за природой и другие наши проекты. Мы в начале октября члены нашего отдела приняли активное участие в грантовой кампании РГО. Нами было подано 14 заявок в 5 номинациях. Также отделение подало заявку в инициативный проект «Экстремальный конный переход на якутских лошадях Дети Небес, река Лена, озеро Байкал». То есть мы здесь планируем провести конный переход от города Якутска до озера Байкал, где-то примерно 3000 километров, и по возможности установить мировой рекорд по
дальности и по скорости конного перехода. В планах нашего отделения в этом году установка на здании Национальной библиотеки доски Попову Андрею Иннокентьевичу, это председателю Якутского отдела РГО, инициатору создания первого музея в Якутии, метеорологической станции и библиотеки. На площади Орджоникидзе мы планируем установить арт-объект, память о путешественниках и первооткрывателях Арктики. Нас ждет много интересных и важных проектов и событий в 2020-2021 году. Да, вот экспедиция по маршруту Алекмин-Сунтар мы обсуждали здесь с администрацией Сунтарского района. Очень интересный маршрут с точки зрения, во-первых, истории этого маршрута, то, что очень часто этим пользовались, и с точки зрения развития вот, транспортной логистики по Алекминской и Сунтар. И в этом случае, конечно же, было бы круглогодичное такое транспортное соединение Алекминска с федеральной трассой. И здесь еще один проект, который я хочу здесь на нем подробно остановиться. Это проект по поиску самолета в озеро в окрестностях села Себенкюль. Здесь у нас очень хороший есть слайд. Да, вот видите, в прошлом году наши коллеги при исследовании эхолотом дна озера обнаружили вот такие изображения, очень похожие на самолет. И некоторые даже говорят о том, что это, возможно, самолет Ливаневского. Ну, насчет самолета Ливаневского это сейчас, наверное, преждевременно говорить, но здесь однозначно имеются вот какие-то металлические объекты, которые находятся на дне озера. И мы планируем поехать в конце марта, в начале апреля с поисковым отрядом и посмотреть более детально вот на этот объект, который там находится, и все-таки понять, что там лежит. Однозначно там это что-то, ну, скажем так, металлическое, а рядом нет никаких там производственных хозяйств, чтобы там вот такой большой объект был. Надеемся, что что-то мы это интересно найдем. Вдруг это самолет Ливаневского, тогда, конечно, это будет сенсация мирового уровня, что называется. Вот такие у нас проекты на 2021 год. И я хочу еще раз всех поблагодарить наших попечителей за вашу поддержку. И надеемся, что в 2021 году мы с вами будем еще более продуктивно работать по развитию нашего общества в Республике Саха-Якутия и в Российской Федерации. Спасибо. Спасибо, Александр Васильевич. Присаживайтесь. Так, коллеги, у кого есть какие вопросы, предложения по первому пункту повестки дня? Пожалуйста. Сергеевич, добрый день. Можно? Пожалуйста, пожалуйста. Ячковский Алексей Прокопьевич. Мы очень заинтересованы, и администрация районная, и компания, развитию проекта «Геопарки». Мы видим в данном случае синергию всех факторов, интересующих населения, людей, туристов, именно производственного плана, культурного плана, географического плана. Второе, надеемся получить развитие среднего и малого бизнеса, особенно индустрии гостеприимства, туризма. Третье, вот этот проект сам по себе не предполагает никаких ограничений промышленного развития. И для нас, допустим, с точки зрения таких объектов, как «Карьер Мир», «Алмазная комната», сейчас мы объединяем музей кимберлитов, и туда должны перенести алмазную комнату. Соответственно, это будет достаточно большой, привлекательный объект для туризма. Ну, есть понимание того, что надо выводить маршрутную линию из Байкала, постараться вывести из Байкала дальше Мирной, но это пока планы, дальше будем отрабатывать. Для нас это действительно очень интересное направление, и в целом надеемся на то, что будет такой мультипликативный эффект в целом для развития района. Спасибо, Алексей Прокопьевич. Спасибо.
Так, коллеги, еще у кого есть? Василий Васильевич Филиппов, пожалуйста. Добрый день, уважаемый Арсений Сергеевич, дорогие коллеги. Проведена большая работа. Но вот я второй раз присутствую на попечительском совете, но обращаю внимание, конечно, на наличие большого количества конкретных мероприятий. Ну и вот план на 2021 год, он соответствует уставу РГО. В РГО 21 предмет деятельности. В уставе так написано, и прямо по предметам деятельности этот план составлен. И вроде бы он такой насыщенный, но у меня такого большого полета и внутреннего удовлетворения нет в связи с некоторыми такими постановками. Прежде всего, конечно, виноваты и мы, более старшее поколение, во-первых, ну и Академия наук. Сюда надо причислить и, допустим, на Северо-Восточный федеральный университет и другие научные образовательные учреждения. Дело в том, что на самом деле не в предметах деятельности дела РГО, а в целях этого общества. Вот у меня устав, так, и самой-то главной целью общества является исследование географическое, вот он устав, я зачитываю, это статья 3, пункт 1, исследование географической, этнокультурной и исторической самобытности России, в нашем случае региональное отделение Якутии, для более глубокого и полного понимания ее роли и места в современном мире. Вот наше региональное отделение показывает ли роль и место Якутии на федеральном уровне, на всемирном уровне. Вот такого характера работы с текущими мероприятиями он не совсем показывает. Одно из моментов для наших дискуссий. Второй момент. Задача общества состоит в том, чтобы, вот написано, организовать и стимулировать активное участие общества в природоохранной деятельности и так далее. Но выход-то из деятельности на охрану природы можно ездить. В Якутию не объехать. Высот много, рек много, озер много, редких мест много. А на самом деле выход на природоохранную деятельность, тут тоже есть вопрос. Далее, предмет деятельности, прямо в уставе написано, это добиться того, чтобы мы имели чувство национальной гордости, сохранение и примножение традиций русского географического общества. И вот с точки зрения национальной гордости вся эта работа куда-то должна выстреливать, и тут надо помочь, конечно, нашему отделению. И я сейчас еще один момент скажу. Даже развитию конкретно науки о географии, а у нас география трагедия. На такой регион уникальный, как Якутия, вот мы буквально 4 недели тому назад заслушивали состояние, проблемы и перспективы развития географической науки в республике. Всего-навсего 7 докторов наук. И если еще и возрастной анализ провести, то там среди них не все активные и дееспособные, даже можно сказать. И вот в этом плане развития географии и смежных наук и, наконец, образовательная деятельность. Улучшение качества географического образования. Прямо в лоб написано это в целях общества. И вот в этих направлениях уставных обязательств я бы предложил усилить работу. И, уважаемый Александр Васильевич, Арсений Сергеевич, я думаю, что Анатолий Николаевич со мной согласится, мой коллега. Давайте прежде всего мы сами активизируемся. И давайте соглашение это формально. Мы заключим бумагу. Наше отделение региональное, Академия наук, Северо-Восточный федеральный университет. Но давайте втроем соберемся и повышение эффективности нашего взаимодействия обсудим и что-то придумаем. Чтобы именно это повлияло на имидж республики. На имидж республики. Теперь же слово-то модное – креативное направление в жизнедеятельности. Вот это и есть одно из самых креативных, которые мы должны в республике использовать. Это русское географическое общество, его площадка, понимая масштаб его руководителей на федеральном уровне, ну и смысл и идеи его функционирования. Вот на таком, слишком, может, большой материи, Арсений Сергеевич, я бы закончил свое выступление. Спасибо за внимание. Спасибо, Василий Васильевич. Думаю, что вполне оправданное выступление, но здесь надо формулировки мы тогда
в проект нашего решения подумать, и непосредственно в сам план мероприятий. Василий Васильевич, я прошу вас тогда потом на Александра Васильевича. Алексей Сергеевич, Пожалуйста. Сергеевич, извиняюсь, можно? Пожалуйста. Чиросов Да, Михаил пожалуйста, Михаил Михайлович. член совета. Ну, надо сказать, что выступление Василия Васильевича как обеспокоенность его в этих направлениях понятно, да, но все-таки надо сказать, что Василий Васильевич, может, немножко не в курсе той большой работы, которая в этих направлениях проводилась и проводится. В частности, мы можем гордиться то, что мы, Якутия, долгие годы в лидерах по активности географического диктанта, и многие наши экспедиции, они поддерживались и поддерживаются. Поэтому по образованию СВФУ, мне кажется, достаточно активно вот эти вещи делает. Поэтому, конечно, предложение Василия Васильевича будем активно использовать. Игорь Иннокентьевич Колодезников в свое время тоже участвовал в наших вещах. Поэтому в целом усиление возможно и надо. Но, мне кажется, наше отделение нашло своеобразную хорошую нишу между социумом и наукой, между учителями географии и, самое главное, и другими направлениями. Вот Василий Васильевич говорит про небольшое число докторов географических наук, но географическое общество, оно гораздо шире. Это этнографы, историки, биогеографы, то есть биологических наук, тоже специалисты есть. Поэтому, наверное, надо тоже сесть за стол переговоров, потому что географических вещей достаточно много в других областях, не только в географии узкой направлении. Поэтому, конечно, надо приветствовать участие Василия Васильевича в этих вещах, но как бы вот эти вопросы в рабочем порядке мы тоже стараемся учитывать. И надо, наверное, активнее Василия Васильевича лично подключать к переговорным таким узким процессам. У нас есть группа WhatsApp, она очень сильно фонтанирует, и все предложения там. Я бы поддержал Александра Васильевича именно в той формулировке, которая сейчас существует. Ну, а все остальные предложения в рабочем порядке через Совет РГО, наверное, надо будет делать. И вот, пользуясь случаем, Александр Сергеевич, вы же получили предложение провести осенью мероприятие, посвященное 285-летию с момента появления на территории Якутии Российской академии наук в виде экспедиции великой комплексной под руководством Витуса Беринга и Миллера, историков. И вот это мы, конечно, очень скромно не просим финансирования от РГО, но в целом поддержки региона мы бы это хотели получить. И просто та экспедиция 1736 года, она более древняя, чем РГО, но она касается в том числе Ломоносова, который в свое время возглавлял географический департамент Российской академии наук. Поэтому мы особо не просим финансов, но именно такой общего поддержки на уровне Российской Федерации, вас особенно в преддверии этой встречи с руководством России было бы неплохо получить. То есть мы можем как-то, вот у нас есть такое мероприятие, аффилированное, то есть это как бы третьего уровня, мы не просим поддержки, но некое такое соучастие РГО в какой-то мере хотели бы иметь. Поэтому вот эти такие два предложения я бы хотел озвучить. А так в целом РГО очень хорошо работает, и мы все стараемся максимально участвовать в его работе и поддерживать. Спасибо большое. Спасибо, Михаил Михайлович. Так, Анатолий Николаевич Николаев, СВФУ, пожалуйста. Уважаемый Александр Сергеевич, ну вот Александр Васильевич показал планы достаточно большие, и на 2021 год очень много планов, да, и во многих мероприятиях Северо-Восточный федеральный университет участвует непосредственно и иногда является и организатором. Ну, в первую очередь я хотел бы отметить момент того, что университет является форпостом кузницы кадров географов. Да, и, конечно, вот я согласен с Василием Васильевичем, да, что нужно вот какие-то новые веяния, дыхание и в географию тоже сделать, да, и Юрий Георгиевич непосредственно тоже курирует. И очень рад тому, что у нас зародилось очень хорошее молодежное крыло РГО.
оно очень активное, да, и это крыло, да, и вот экопросвещение, да, и краеведение нужно развивать, и в этом плане, я думаю, Василий Алексеевич, и потенциал Академии наук нужно использовать, да, и вот хотел бы очень кратко сказать, что все запланированные мероприятия, в котором участвует Северо-Восточный федеральный университет, они будут сделаны. Но если вот пандемия помешает, то в виде ВКС мы многие мероприятия тоже проводили, тоже Северный форум устойчивого развития, тоже вот на площадках университета тоже проводилось, да, и даже вот экспедиции, которые вот по Обручеву вот Юрий Георгиевич курировал, тоже в большей степени было финансирование нашим университетом. Если вот такие планы будут, то по мере возможности университет полностью вот мероприятие осуществит. Спасибо. Спасибо, Анатолий Николаевич. Так, коллеги, еще у кого есть предложение? Так, Ольга Валерьевна, пожалуйста. Уважаемый Александр Сергеевич, уважаемые коллеги, безусловно, мы сегодня даем оценку нашей деятельности РГО за 2020 год, и я думаю, что, несмотря на сложности, которые были, с теми задачами, которые были поставлены, выполнены. Нужно исходить прежде всего и в планах на 2021 год из позиции того, что РГО сегодня объединяет разные направления – и историю, и географию, и биологию, и экологию, и, соответственно, все это объединяется одним большой вещью, которая называется поисковая работа. Поэтому я считаю, что в полном объеме она сегодня в деятельности Якутского регионального отделения она представлена. И кроме того, она базируется на тех людях, которые сегодня эти предложения давали, и они являются энтузиастами и основными амбассадорами, двигателями данных вопросов. И поэтому это интересно в том числе и для развития Якутии как таковой. Ну а в части там и подготовки специалистов и так далее, это безусловно дело и правительство республики совместно с учебными заведениями. Вряд ли нужно обращать внимание, как бы базовой позиции это делать и возлагать на русское географическое общество. Я думаю, что та работа, которая проводится, из нее очень четко это видно, что это интересно, и популяризация профессии произойдет, если говорить в таком плане. В планах 2021 года, Александр Сергеевич, хотелось бы, наверное, некоторые моменты сакцентировать на итог 2022 года, на столетие республики. В любом случае, да, мы идем к 2022 году как к столетию республики, поэтому какие-то вот знаковые вещи 2021 года должны начаться, чтобы в 2022 поставить жирные точки. Спасибо. Спасибо. Так, предложение тоже очень важное, особенности вот в части 2022 года. Понятно, что у нас 2021 год – это предюбилейный год, и ряд мероприятий, завершающихся в этом году, и начинающихся в этом году, они, конечно же, имеют под собой фундамент в виде юбилея республики. Поэтому просьба будет в плане это еще более акцентировать, более четко выделить. Хорошо. Так, коллеги, еще есть желающие? Так, все выступили, так, я считаю, что, в принципе, у нас, еще раз говорю, 2020 год был крайне непростым, сложным годом для всех, в том числе и для нашего русского географического общества. Вместе с тем, основные планы, которые мы с вами наметили, они выполнены. Вот, и вот сейчас мы как раз во втором пункте повестки дня об этом послушаем. А планы 2021 года, которые сейчас составлены, безусловно, я считаю, что можно принять, но, конечно, вот с учетом предложений, которые сегодня от членов попечительского совета, от участников сегодняшнего заседания поступили. Я считаю, что все они достаточно правильные, так, просто их надо правильно сформулировать и в соответствующий уже наш проект плана на 2021 год уже их включить. Поэтому, Александр Васильевич, я прошу тогда в рабочем порядке отработать с членами попечительского совета, участниками сегодняшнего совещания, и тогда в ближайшее время уже окончательное решение сформулировать и план принять. Нет возражений? Тогда мы с учетом поступивших замечаний, предложений, план 2021 года утверждаем. Коллеги, сейчас переходим ко второму пункту нашей повестки о ходе реализации проекта экспедиции на остров Беннета, это архипелаг Делонга, Николай Александрович Находкин. Очень серьезный был проект, и он и сейчас еще до конца не реализован. Вместе с тем вот Николай Александрович и его команда сделали огромную работу, и вот сейчас как раз он ее нам представит. Пожалуйста, Николай Александрович. Уважаемый Александр Сергеевич, уважаемые члены попечительского совета,
Вот на севере Якутии, да, далеко в океане есть очень удивительный остров Беннетта. Он был открыт в 1881 году, и, наверное, единственный случай, когда одинокий остров в океане открыт пешком. Экспедиция Делонга после того, как раздавило их судно, несколько дней возвращалась по льду и обнаружили этот остров, названный остров Беннетта. История острова очень интересна, связана со многими известными именами. Это, ну, там искали землю Санникова, Эдуард Толь, Александр Колчак. И остров связан, ну, с историей нашей республики. Даже при открытии его в 1881 году участвовал наш земляк Алексей Иванович Федоров из Татинского улуса. Вместе с Эдуардом Толем погибли Николай Дьяконов и Василий Горохов. С Колчаком тоже он начинал здесь спасательную экспедицию из Якутска, и было много людей, которые с нашей республики участвовали в этой экспедиции. Но интересует его не только его прошлое. Да? Вот последние данные показали, что космические съемки показали, что там время от времени идут какие-то извержения. То ли газ, то ли вулканические какие-то извержения. Но исследований там мало, поэтому ученые, ну, спорят насчет происхождения этого. Ну, похоже, как будто есть действующий вулкан на территории нашей республики. А остров является самой северной частью Булунского улуса Республики Саха-Якутия. И мы смотрели данные по землетрясениям, там действительно увеличивается активность землетрясений. И вы знаете, последнее сильное землетрясение около Тикси зарегистрировано 12 января этого года. И получается, что с уменьшением ледового покрова, если это совпадет с извержением, то, ну, теоретически может быть и цунами возникнуть в Северном Ледовитом океане. А все наши поселения, они расположены на низких берегах. И исходя из того, что остров мало изучен, там вообще не было ботаников, не было гидробиологов, не было палеонтологов, хотя дневники Эдуарда Толя и Колчака показывают, что там они находили кости доисторических животных. Что за виды обитали на таком острове, ну, тоже очень интересно. И я осенью 2019 года написал заявку в РГО на проведение экспедиции. Но, к сожалению, ответа не получал. Обычно в январе это, ну, сообщают, одобрили или нет. И потом пандемия началась, и я подумал, что это, ну, не поддержали проект. И вдруг 28 мая, ну, Высший совет РГО поддержал проект, и я встретился с дилеммой, как провести эту экспедицию, потому что Арктика дело серьезное, я не хотел повторять ошибок Седова, ну, в торопях идти. И, ну, обратился к Юрию Леонидовичу Воробьеву о том, чтобы, ну, перенести на следующий год. Но получил ответ, что гранты не переносятся. И судов никаких в том районе не планировалось. Вообще там редко ходят суда, оно вдалеке от морских путей стоит. Но мы очень внимательно следили за ледовой обстановкой. А прошлый год был очень жаркий, плюс 38 было в Верхоянске, и льды очень быстро отступали. И мы поняли, что море освободится. И у нас был такой самый запасной вариант использовать катамаран. Потому что на катамаранах и Индийский океан, и Тихий, и кругосветки делали. Это достаточно, ну, испытанное средство, конечно, очень необычное. И мы решили пойти на катамаране, переделать его под морское путешествие. Мы его как оленеводческую нарту перевязали веревками, чтобы он мог
иметь люфт. Он страшно скрипел, но надежность у него намного повышалась, чем при жесткой конструкции. И самое, что нас торопило, это в сроки. Когда лед освобождается, это где-то с середины июля до первой четверти августа. Оставалось там около месяца подготовки. И мы все-таки решили, потому что у меня была команда, это спасатели, которые могут выживать в разных условиях, и с ними можно в огонь и в воду пойти. Из-за того, что была команда, это все спасатели в основном, и мы начали готовиться и готовить научную программу. Мы получили задание и от географического факультета МГУ, Института биологических проблем горилитозона Сибирского отделения. Очень интересовались сейсмологи. Мы планировали поставить там автономные дистанционные датчики сейсмические, автономную метеостанцию. И 29 июля мы начали свое путешествие. И целью этой экспедиции было заложить основу комплексного системного изучения этого острова. Потому что вертолет туда может долететь, но он может довести людей только налегке, без никакого груза. Если там будет какое-то помещение, где можно жить, то могли бы отдельно и ботаники заезжать, орнитологи, там, гидробиологи, сейсмологи, и заложить такую системное исследование данного острова. Поэтому мы рассчитывали построить там якутский балаган. Почему так решили? Во-первых, его можно построить без крана, и это жилье, которое оно адаптировано исторически к экстремальным температурам. И, естественно, мы планировали там поставить символическую коновязь Сергея о том, что эта земля якутская, и там никаких там поползновений от наших там зарубежных партнеров там не должно быть. Путешествие мы начали с Якутска специально, потому что ни один из участников не имел опыта хождения на катамаране в море. А так как река Лена широкая, 1600 километров мы по ней прошли, испытали себя в штормах, и в низовьях она, Лена мало чем отличается от моря, поэтому мы уже обкатанные, подготовленные подошли к Тикси. Там в Тикси получилась небольшая заминка из-за того, что я по неопытности погранслужбу написал заявку, что мы проходим границу один раз. А оказывается, прохождение каждого острова, подход на 20 миль, это означает пересечение государственной границы. И мы 6 или 8 раз должны были перейти границу. Заняло время на это согласование, потому что штаб пограничников находится на Камчатке. Они отправили запрос в Мурманск, порт морской прописки судна, которое требует там. Очень хорошее время мы провели на согласовании, к сожалению. Из-за того, что мы брали научные задания, по маршруту мы уже начали работать, собирали гидробиологические сборы, потому что из-за потепления морской воды там морская фауна очень сильно меняется. Знаем мы из других регионов. В море Лаптевых, там, где мы проходили, пока таких исследований не было. И я сознательно отказался от участия ученых в экспедиции. В основном спасатели были, но в основном они были участниками прошлой нашей экспедиции Русского географического общества, которая стала лауреатом РГО в 2016 году. И мы тогда же брали такие же пробы, те же ребята, они опытные уже, как научные сотрудники стали. По тем результатам выходила монография по гидробиологии рек Северо-Востока Евразии. И мы на катамаране перешли и впервые в мире достигли
остров Большой Ляховский. Очень интересные места, очень красивые. И мы от ветра прятались вот за такими скалами. Несколько раз пытались пройти пролив между Большим и Малым Ляховскими островами. Но мы чуть-чуть опоздали, начались там шторма большие. И часть нашей команды, они настаивали на продолжении этого. Но я понял, что мы подошли к пределу, потому что у нас за катамараном было это надувное судно в качестве спасательного. И в один прекрасный момент я увидел, что он болтается, как воздушный шарик. Такой силы ветер был. Поэтому все-таки решили переждать погоду. И вернулись к метеостанции Кигелях на Большом Ляховском. Пока было время, мы испытывали по заданию в НИИ ГОЧС спасательное снаряжение и средства связи. И надо сказать, что в будущем для экспедиции РГО надо этот опыт учесть. Мы имели наглость испытывать прямо человека на ходу, сбрасывали с катамарана в Ледовитый океан, снег шел, ветер был, и тем не менее человек спокойно выходил, его спасали, он разводил костер. То есть для жителей Арктики это отличное, скажем, снаряжение, повседневный костюм. Мы даже, подходя к огромным морским судам, у которых там как четырехэтажный дом, там они сверху на нас смотрят, и нам было за них тревожно, потому что там матросы стояли в таких спас-жилетах обычных красных, которые в холодной воде не помогают. И другое, средство связи, у нас был маленький, с ладошку, наверное, Wi-Fi роутер. И мы поднимали его, и каждый там мог по своему телефону общаться круглосуточно со всем внешним миром. То есть такие технологии, я надеюсь, будут полезны для всех жителей Арктики. И это один из вкладов, думаю, экспедиции. И, конечно, очень много удивил животный мир, да? Не боится человека. Тюлени, там, морские зайцы совсем рядом обитали, и как будто на другой планете мы были. Естественно, нас удивило то, что есть такой момент, оказывается. В Арктике оттайка грунта происходит массово и быстро, в короткий срок. Там людей-то мало, и мы прикинули, да, вот такие артефакты, наверное, выпадают, и никто их не видит. А как они выйдут на воздух, они сгнивают, просто-напросто пропадают. Был бы вид туризма, волонтеров, они могли бы в такой период помочь науке. Интересные моменты. Мы снимали очень много на GoPro камеры, на профессиональную камеру. Удивительные края, как будто мы на другой планете действительно были. Сейчас смонтирован фильм на 115 минут. Хотя у нас профессиональных операторов не было, снимал Игорь Ермаков сидит, блогер, интересный парень из Санкт-Петербурга переехал в Якутск для того, чтобы участвовать в разных экспедициях, и имеет блог, там сотни тысяч подписчиков, и интересное видение. Мне кажется, мы сегодня Арсению Сергеевичу, Сергею Васильевичу эти фильмы передадим. Он как-то интересный взгляд, и мне кажется, было бы интересно его по телевидению демонстрировать. Экспедиция прошла 2400 километров, нам оставалось 450 километров. Но я решил не рисковать жизнью ребят, и остались мы там на зимовку. Стройматериалы аккуратно сложили на метеостанции Кигелях, оставили часть ГСМ и снаряжение. Нам оставалось 3 дня ходу.
но все-таки жизнь ребят дороже. И надо сказать, что я понимал, что будут проблемы с грантом РГО, но тем не менее я убежден в правильности своего решения, потому что когда мы пришли в Якутск, через 12 дней я связывался с метеостанцией, шторм, сказали, еще не прошел. И, как вы знаете, в прошлом году экспедиция РГО на ледоколе Илья Муромец, она не смогла высадиться на остров Беннета из-за шторма. Ну, когда осенние шторма идут, то там сложно, конечно. И самое, что огорчило, да, вот в такой удивительной природе очаги встречаются, бывшие вот военные базы, метеостанции завалены металлоломом. И возникла идея, предложение, да, ну, все-таки начать уборку мусора в восточном секторе Арктики. Это могли бы делать и НКО, волонтеры, студенты-экологи, может быть, типа стройотряда. И все-таки у нас этот год председательства России в Арктическом совете. И ну, было бы к месту провести, начать новые такие акции. Ну, результаты экспедиции. Впервые в мире на надувном катамаране мы достигли острова Большой Ляховский, выполнили гидробиологические сборы, открыли малоизвестные страницы истории. Мы встречали потомков, участников, которые помогали экспедиции Делонга, это 1882-3 годы. Испытаны технологии связи и спасения. Информация постоянно давалась в средствах массовой информации и в социальных сетях. Смонтирован фильм на 115 минут. И подняли вопросы развития волонтерского движения для очистки мусора в восточном секторе Арктики. И предложение по продолжению экспедиции. Вот просить РГО пролонгировать остаток грантовой поддержки проекта 2020 года и завершить экспедицию в 2021 году. И надо сказать, из-за того, что время было сжатое на подготовку экспедиции, мы его делали до получения аванса грантовой поддержки. И мы поняли, что необходим второй катамаран, потому что мы загрузили стройматериалами и потеряли главное свойство катамарана, который вот как теннисный шарик может на каждой волне подпрыгивать и оставаться на плаву. А когда он был сильно груженный, там 6,5 тонн у нас стройматериалов, он превращался в катер. То есть из волны на волну не прыгал, а втыкался во вторую волну. Поэтому мы подумали, что разгрузить и на 2 катамаранах было бы быстрее, мореходнее и безопаснее передвигаться. И если вот экспедицию завершим, учитывая, что значение этого острова, как самого дальнего участка нашей республики, было бы, конечно, интересно и нужно участие главы республики, самый дальний участок нашей республики, и с руководства РГО, если там мы достроим этот дом и завершим работу этого года. И несколько вариантов мы продумываем. Если бы можно было бы собрать волонтерский отряд и вместе Минэкологии, ЛОРПом заброситься на этот остров. И, места очень удивительные. Для волонтеров это шанс увидеть натуральную Арктику и еще помочь. Пока там бы проводились экскурсии и проводились бы там очистные работы, мы могли бы успеть сходить на Беннета. И вот 3 разных варианта. Еще один вариант – долететь до Усть-Куйги, сплавиться по Яне.
да, и дальше продолжить. Или еще третий вариант, то, что попутным судами, которые идут до Индигирки или до Колымы, заброситься до Святого Носа, там остается пройти только пролив Дмитрия Лаптева, и можно продолжить путешествие. Вот кратко все у меня. Спасибо, Николай Александрович, за очень интересную презентацию проекта. Уверен, что мы в 2021 году все-таки сделаем все, чтобы ее завершить. Так, вопросы какие-то есть, Николай Александрович? Вроде нет. Николай Александрович, присаживайтесь. Коллеги, ну прежде чем мы сейчас приступим уже к торжественной части нашего награждения, вручения членских билетов, так, я хотел бы предоставить слово нашему гостю, заместителю исполнительного директора, директору Департамента регионального развития Русского географического общества Сергею Васильевичу Карлыханову, который вот как раз у нас присутствует. Я ему специально вначале не стал слово дать, чтобы он послушал нашу работу в 2020 году, плана 2021, вот о нашей экспедиции, ну и какие-то свои соображения до нас довел. Пожалуйста. Спасибо большое, Александр Сергеевич. Спасибо, коллеги. Ну, в первую очередь, разрешите от имени руководства общества поблагодарить, Александр Сергеевич, вас за то, что вы уже несколько лет руководите попечительским советом. И действительно, мы видим те проекты, которые при поддержке попечительского совета реализуются. И хотелось бы вот некоторые цифры привести в целом по обществу и, конечно, и по отделению. Действительно хорошо, что я послушал и не буду повторяться по некоторым проектам, которые вот сейчас мы обсудили. Уважаемые коллеги, сейчас идет юбилейный год, 175 лет Русскому географическому обществу отметили в 2020 году, но мы так для себя решили, что все-таки целый год, вот до 18 августа, до Дня географа, в 2021 году продолжаются юбилейные мероприятия и, конечно, подводим какие-то итоги, в том числе за десятилетнюю, 175 лет и 10 лет крайние, которые обществом руководит Сергей Кужугетович Шойгу, и председатель попечительского совета является президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин. Так вот, на сегодняшний день 85 региональных отделений во всех субъектах Российской Федерации, 43 региональных попечительских совета у нас работают. Создано 159 местных отделений, 184 молодежных клуба в 75 регионах России и 10 зарубежных странах. Только в этом году 1 миллион 315 тысяч участников из 110 стран приняли участие в географическом диктанте. На фотоконкурс «Самая красивая страна» было подано более 500 тысяч работ. Общество заложило основы отечественного заповедного дела. Более 200 видов животных охраняется по линии Русского географического общества. Более 450 тысяч уникальных изданий хранятся в научной библиотеке РГО. Выпущено более миллиона экземпляров учебных пособий по географии, отрецензированных экспертами РГО. 62 миллиона уникальных визитов на интернет-порталы Русского географического общества при подсчете с 2012 года. Ежегодно около 1,5 миллиона комментариев собирают наши публикации в социальных сетях и на странице сайта. Русское географическое общество осуществляет грантовую поддержку ежегодно, начиная как раз с 2010 года. Более 2 миллиардов рублей выделено на реализацию грантовых проектов. Обработано 12 тысяч заявок в рамках грантовых конкурсов. 60 медалей РГО за 10 лет. Одна из них, медаль, как раз была вручена якутскому отделению. Хотелось бы отметить, что благодаря слаженной работе, действительно, те проекты, которые сегодня озвучили, они выходят за пределы республики, и они известны в стране. Хочется отметить, что в 2019 году
Якутское региональное отделение заняло 3-е место по количеству участников просветительской акции «Географический диктант». Ежегодно мы проводим мониторинг эффективности деятельности, и вот за 2020 год будет известны в апреле данные, а вот за 2019 год хочется отметить, что в 10 лучших отделений опять же попадает Якутское региональное отделение. Вот такую цифру мне прислали по упоминанию в средствах массовой информации федерального и регионального уровня. В 2019 году это 571 упоминание, а в 2020 году 713 упоминаний в СМИ, это не считая сайта регионального отделения, что является увеличением 20% за текущий год. Ну, я думаю, что информационная работа действительно очень важна для всех наших отделений, в том числе якутского. Хочется сказать также о тех проектах, которые интересны, в том числе и на федеральном уровне. Вот сегодня уже говорили о возможном создании геопарка. Действительно, эта тенденция, она хорошая, и по разным регионам в разной степени проработки создаются геопарки. Я знаю, что здесь уже были коллеги из Башкирии, которые создали один геопарк и сейчас занимаются созданием второго. Действительно, если удастся создать в Республике Саха-Якутия геопарка, я думаю, что, во-первых, и мы поддержим это начинание, и, в общем-то, это действительно очень хорошая форма хозяйствования, это хорошая форма для привлечения туристов, и, в общем-то, проведения различных исследований. Также хочется отметить, что мы занимаемся такой стратегической задачей открытия штаб-квартир в разных регионах. Напомню, что штаб-квартира РГО работает в Санкт-Петербурге, в Москве, в Севастополе. Сейчас идет работа активная по открытию 2 штаб-квартир в Красноярске одна и в Пскове еще следующая. Ведется работа на разной стадии в Оренбурге, в Краснодаре. И мне также известно, что отделение в этом плане проявляет активность, и, возможно, появление штаб-квартиры в Якутске, возможно, в одном из исторических зданий, конечно, будет поддержано Русским географическим обществом как организационно, так и, возможно, различными финансовыми возможностями. Хочется сказать, что штаб-квартира – это не просто здание, где нужно, чтобы размещалось отделение. В первую очередь это основа для дальнейшей, для продолжения деятельности. Это и культурный образовательный центр, коворкинг-центр, где можно проводить различные симпозиумы, конференции, и, конечно, хранить научные фонды. Также хочется отметить экспедицию, которую мы сейчас заслушали на остров Бенетта. Действительно, это интересный, сложный проект. Сейчас идет рассмотрение о продлении действительно грантовой поддержки, но мы беспокоимся с точки зрения безопасности. И, конечно, вот этот вопрос надо еще раз просто проработать, чтобы было понятно в случае какой-то форс-мажорной ситуации, как будет обеспечено спасение при необходимости людей и сколько потребуется для этого затрат. Поэтому здесь, я думаю, нам надо будет подумать во взаимодействии с вооруженными силами, чтобы определенная поддержка была. Что касается, если говорить о вертолетной поддержке, то там есть сложности с топливом, потому что, в общем-то, на обратный путь может топлива не хватить. Но в целом, еще раз повторяю, очень серьезный, интересный проект. И в завершении хочется проинформировать, Александр Сергеевич, в первую очередь вас и всех коллег, что президентом Русского географического общества принято решение о проведении очень крупной экспедиции в этом году по маршруту воздушной трассы Аляска-Сибирь, АЛСИП. И определено 11 аэродромов, которые подлежат всестороннему исследованию. Назову их, и я думаю, что вы услышите те аэродромы, которые на территории Якутии.
Так вот, 11 аэродромов такие, как Уэлькаль, Анадырь, Симчан, Канск, Аймикон, Марково, Хандыга, Витим, Чаплино, Тюнер, Красная, Алекминск. Так вот, 4 аэродрома на территории республики предлагается к исследованию. На исследованиях объектах необходимо провести географические, топографические, геодезические, геологические, метеорологические, магнитометрические, исторические и другие виды исследований. Оценить пригодность исторических аэродромов для базирования летательных аппаратов различных типов. Провести фото и видеосъемку. Здесь это федеральный, я не буду здесь весь материал озвучивать, это федеральный проект, который будет финансироваться с нашей стороны. Конечно, обязательно мы хотели бы подключить ученых, специалистов республики, и по возможности оказать организационную, административную поддержку проведения экспедиции. Экспедиция будет проводиться совместно с представителями Центра РГО на вооруженных силах, который также у нас действует. В общем-то, вот это, наверное, вся информация. И, конечно, еще раз, Александр Сергеевич, разрешите вас поблагодарить за руководство попечительским советом. И, вот знаете, у нас энциклопедия путешествий такая, которая... Это первый том, их всего 3. Конечно же, в самом первом томе мы не могли обойти стороной знаменитый Аймикон. И здесь вот представлена такая красочная информация. Разрешите ее вам вручить. Спасибо, Сергей Васильевич. Уверен, что мы в этих проектах, в том числе по проекту Алсиба, конечно, примем участие. Тем более большинство этих аэропортов у нас действующие аэропорты. И сейчас уже разрешите приступить к торжественной части нашего заседания, к вручению государственных наград, благодарственных писем, вручению членских билетов новым участникам нашего общества. Прошу. За заслуги в развитии и популяризации отечественной географической науки, изучение истории, культуры и природы российского государства, формирование патриотических ценностей вручить благодарственное письмо главы Республики Саха-Якутия Винокурову Семену Викторовичу, генеральному директору акционерного общества авиакомпания «Полярные авиалинии». Наградить грамотой правительства Республики Саха-Якутия Карлыханова Сергея Васильевича, заместителя исполнительного директора, директора Департамента регионального развития Русского географического общества. Также благодарственным письмом президента Российской Федерации награждена Кривошапкина Ольга Милентьевна, профессор Института естественных наук Северо-Восточного федерального университета имени Максима Кировича Аммосова. Благодарственными письмами главы Республики Саха-Якутия награждены Алексеев Петр Вячеславович, генеральный директор акционерного общества «Республиканская инвестиционная компания». Горбунов Владимир Павлович, генеральный директор акционерного общества «Авиакомпания Якутия». Дичковский Алексей Прокопьевич, заместитель генерального директора акционерной компании «Алроса». Для вручения награды членских билетов Русского географического общества приглашается заместитель исполнительного директора, директор Департамента регионального развития Русского географического общества Сергей Васильевич Карлыханов. За личный вклад в развитие географии и смежных отраслей вручить благодарность директора Департамента экспедиционной деятельности и развития туризма Русского географического общества Татариновой Анастасии Александровне, ученице 10 класса Маганской средней общеобразовательной школы, классный руководитель Кункина Татьяна Евгеньевна. Анастасия в составе проектной межрегиональной группы «Риск-САД» под руководством доцента Российского университета дружбы народов Алексея Кучейко совершила географическое открытие. В результате обработки спутниковых снимков в районе северного острова архипелага Новая Земля был обнаружен новый остров. Свое открытие школьники посвятили памяти летчика-космонавта, героя Советского Союза Титова Германа Степановича.
Вручается членский билет Всероссийской общественной организации «Русское географическое общество» Борисову Илье Александровичу, первому заместителю генерального директора Технического центра телевидения и радиовещания Республики Саха-Якутия. Неустроеву Сергею Анатольевичу, первому заместителю министра по развитию Арктики и делам народов Республики Саха-Якутия. Для вручения наград отделения Русского географического общества приглашается председатель отделения, генеральный директор территориального фонда обязательного медицинского страхования Республики Саха-Якутия Горохов Александр Васильевич. Решением Совета отделения Русского географического общества в Республике Саха-Якутия за выдающийся вклад в развитие географии и краеведения в Республике Саха-Якутия присудить краеведческую премию имени Семена Егоровича Мастахова Савинову Григорию Николаевичу, главному научному сотруднику, директору научно-исследовательского института прикладной экологии Севера имени профессора Дмитрия Дмитриевича Савинова Северо-Восточного федерального университета. Краеведческую премию имени Семена Егоровича Мастахова присудить Бояковой Сардане Ильиничне, заведующей сектором арктических исследований Института гуманитарных исследований и проблем малочисленных народов Севера Федерального исследовательского центра Якутский научный центр Сибирского отделения Российской академии наук. За заслуги в развитии отделения Русского географического общества в Республике Саха-Якутия наградить Иванову Розалию Никифоровну, научного сотрудника Института мерзлотоведения имени Павла Ивановича Мельникова Сибирского отделения Российской академии наук. Также нагрудным знаком награждаются за заслуги в развитии отделения Русского географического общества в Республике Саха-Якутия Астафьев Анатолий Анатольевич, заместитель председателя Ленского местного отделения Русского географического общества, председатель региональной общественной организации «Возрождение». Гуков Александр Юрьевич, председатель Булунского местного отделения Русского географического общества, директор Булунской детско-юношеской спортивной школы, доктор биологических наук. Уважаемые коллеги, у нас повестка дня исчерпана. Так, еще раз хочу всех поблагодарить сегодня за участие, за высказанные предложения, поблагодарить Сергея Васильевича за поддержку, за приезд. Ну и, конечно, пожелать всем больших успехов в 2021 году. Планы у нас большие, и, конечно, я очень надеюсь, что они в этот год будут все нашим отделением выполнены. Спасибо, всего хорошего.